Итак, ребят, всем привет! Сегодняшнее видео мы хотели бы посвятить еще одному наболевшему вопросу. I gave my hand for you to hold. I gave my love that you answered. Exchange our soul for another. Can't blame this dead flame that once glowed like no other. How do you soften? Итак, у нас испытуемый первый Mitsubishi Pajero, который на полиуретане уже года полтора, наверное. Опять-таки повторюсь, он эксплуатируется чисто только по рыбалке, по охоте. Ни в каких городских циклах он не используется. И все хорошо, ничего не скрипит. Никакого дискомфорта нету. Only to see us wither and die. И наша вторая машина, это Renault Kangoo 2013 года. Пригнана недавно с Европы, была на вооружении Почты Франции. И здесь стоит резина, никто ее не менял, и она скрипит. Как бы не было печально. О, блин, прыжок. Будет слышно, не будет. О. Слышно. Испытания требуют жертв, и мы на все готовы, чтобы доказать свою позицию. И мы это сделаем, но чуть позже. Старый надежный поджерик выручает. Как всегда, спешит на помощь. Сейчас отдаем колесо на шиномонтаж и продолжим. Итак, нам отдали колесо, заклеили боковой порез, едем быстренько устанавливаем, ищем локацию, и нужно обязательно подснять сегодня красивые кадры. You did when you hit the wall. I shut your ears, try to make you hear my call. Итак, мы готовы продолжать. No, been a song to start. How do you soften the thought of carrying coffins? We were so alive, only to see us wither and die. На самом деле скрипеть может все. Независимо, из какого материала сделаны втулки стабилизатора, может скрипеть и полиуретан, и резина. И тому может быть две причины. Первая причина – это основная, неправильно подобранный диаметр отверстия под диаметр стабилизатора. Мы, в свою очередь, при каждом заказе у клиента уточняем диаметр стабилизатора и просим их не лениться мерять. Почему? Потому что это залог комфортной езды. Мы рекомендуем, чтобы диаметр отверстия втулки был на миллиметр меньше диаметра самого стабилизатора. В таком случае, когда установится скоба на втулку стабилизатора, втулка сама более плотнее обожмет стабилизатор. Ведь на самом деле скрипит не втулка и не стабилизатор, а скрипит то, что попадает между втулкой и между стабилизатором. И, соответственно, если будет неправильно подобрано отверстие, либо же оно будет неплотно прилегать, у вас моментально попадает туда влага, песок, и которая вызовет этот самый скрип. И вторая причина – это смазка. Полиуретановую втулку нужно промазать как снутри, так и снаружи. И сейчас мы это вам все продемонстрируем. Так вот, втулки смазываем снутри и снаружи. И уже после устанавливаем. Эти два момента мы стараемся контролировать. Первый момент по поводу диаметра отверстия. Наш менеджер всегда рекомендует промерять диаметр стабилизатора для правильного подбора. Мы всегда к каждому заказу укладываем рекомендации по установке. Там вы можете почитать, что нужно смазывать, как нужно смазывать и какой смазкой пользоваться.
Если у вас остались вопросы по поводу скрипа, вы пишите в комментарии, мы на них вам обязательно ответим.